Виталик, вот все по углам все герметизировали. То есть взяли у Саши все готово, все угла вот. Все вот. Все угла готово. И снаружи тоже. Вот. Вот. Тоже. И вверх тоже. И по бокам тоже. Снизу. Вот. И ниша тоже. Все герметизировали уже. Вот герметик. Вот герметик. Там герметик и снизу. Тоже герметик. Короче, все герметиком делали. Все хватило и осталось даже, которую Саша взял. Все готово. Вот.